Улица, бывшая ранее железной дорогой, была построена для военных нужд во время Второй мировой войны. По ней солдаты провизии перевозили наверх. Вот тут располагались казармы и пункт наблюдения. Сейчас же это национальный парк и просто отличное место, чтобы ловить закаты и рассветы. Мне так... Спасибо. А можно трубочку, пожалуйста? Спасибо большое. Я шоколадку буду. Смотри. Мой с Днепра, матуровый. Вкусно. Мы спасались врачами. Знаешь, он очень нормальный человек. Да, выше пилотаж. Очень жалко. Берешь, не берешь?
Эстония, срочно позвони по номеру 222. Спасибо.